Мы знали, что мы уже восьмерки, но мы как бы ни в коем случае не расслаблялись, выходили только бороться. но ну, немножко не получилось, в принципе, боролись всю игру, в концовке немножко сдали. Я думаю, просто как бы оп опыта не хватило немножко нам бороться на с такой командой, как Литва в концовке. Готовились, в принципе, как и на каждую игру, только выходить и бороться, показывать командную игру и... Выигрывать. Ну, я думаю, то, что мы знали, это как-то нам добавило что-то, бы сказал, не то, что расслабленность, а просто больше как дало нам возможность играть в свою игру и не волноваться уже о том, выйдем мы или нет, знаете, и просто подготовиться к игре против хорошей команды Литвы. Кто не ожидал? Наши разделки все ожидали. Мы надеялись на победу. Мы не пытаемся кого-то выбрать, мы просто пытаемся играть в свою игру, плотную защиту, максимальное сопротивление на всех позициях и играть командно. Выходили, понятное дело, что э, выходили. Сначала после игры мы узнали, был, была какая-то небольшая эйфория. И, наверное, это нам позволило как-то расслабиться и показать свою лучшую игру. В принципе, я считаю, что мы сыграли очень достойно сегодня против такого соперника, как Литва. Э, у них больше опыта, у них более опытные игроки нам же не хватило. Наверное, того же опыта нам и не хватило, потому что желания и борьбы мы, мы, все показали, я считаю. Мы выходили, конечно, только на победу, потому что мы хотели выйти из группы на второго места, чтобы попасть на более слабого противника, чтобы пройти, конечно, дальше. Но видели, как получилось. В конце пропустили два трехочковых, и это решилось искать матча. И команда у нас молодая, но уже опытная. Тем более, команда и очень хорошая атмосфера. Все борются, помогают друг другу. Тут нет каких претензий, все, все довольны, в общем, в принципе результатом. Я считаю сегодня достойно играли, жаль, жалко, что, что проиграли. Не каждый день такое получается выйти в вот восьмерку лучших команд Европы, поэтому настроение очень приятное. В команде такая атмосфера, все рады, но немножко подпортило поражение, тем более досадно такое в конце матча. Могли выиграть.